Да. Ну, ну, да. такая информация Значит, Громадская рада принимала соответствующие решения по молокозаводу к этому будем обращаться в комиссии громадские слуха не вынесли против сейчас идет работа по которую заявители заявляют что замена труб канализационных сейчас происходит откапывание никаких труб там нет кидается новая лента абсолютно новое, в обход старый, который меняет, ну то есть который идет по заводу, я там немножко коммуникацию знаю, значит, абсолютно роется, вот, планирует вложить в новую трубку. Насколько я знаю, такие действия это внесение уже практически изменений в канализационную систему города, и они требуют э, проектного согласования, то есть проекта. Насколько я знаю, им даны разрешения на ремонт. Почему они собираются положить?

То есть любая сейчас и пошло через руки. И частично э, разгрузный коллектор тот, что для пожарной. Потому что там тоже старые системы но, нормальные работают. Значит, мы сейчас она раскапывает и раскапывает. Э, Чтобы пройти проколом вот ТЭЦ. Там два вот ТЭЦ, и ТЭЦ начал работать свои дела. Для этого проекта тоже они свои действия. Смета, смета посчитана. Смета посчитана. Это город заказывает. Совместно с водоканалом.

За проект, кто за проект заплатит? Вы говорите, есть проект. Кто за проект? Пожалуйста, Канализацию рассмотримся. новую канализацию, в восстановлении никто не заинтересован, кроме тройкачки. Если мы знаете, что это хорошо, давайте не делать. Сейчас моментально, остановим работу. Ждем. Пока у города, выброшены на заду по а потом начнут часами думать, что мы должны воровать.

За те, що прийняти за е, рішення за підсумками, проведення громадської ради сьогоднішнього засідання. Те, що я вже озвучу всі питання, не буду повторювати. Зведення стосується. Хто за те, що прийняти таке рішення, прошу просити? Да. Дякую всім за роботу.